Однажды мужчина заметил странного орла, который внезапно сел у его окна и пристально смотрел на кота, словно собирался его схватить. Он решил помочь, предложив птице еду. Поначалу орел осторожничал и не подходил близко, поэтому мужчина положил мясо на землю и отошел, позволив поесть. Со временем орел стал прилетать каждый день за едой и водой. По мере знакомства орел перестал бояться и начал играть с котом. В дождь всегда прилетал за едой. Однажды привел пару, и мужчина угостил обеих птиц. Но потом произошло нечто еще более удивительное. Когда мужчина отправился на параплане, орел полетел рядом с ним, показывая путь в небе. Когда птица уставала, садилась к его ногам отдохнуть. Приземлившись вместе, орел подбегал к нему, словно считал частью своей стаи. Их связь укрепилась, и они стали ближе, чем мужчина мог представить.